Совсем скоро нагрянет выброс. Если хотим выжить, нужно убираться отсюда. К счастью, у меня есть план отхода. Главное, чтобы ты вытащил артефакт, иначе все это бессмысленно. Всех приветствую, добро пожаловать на игровой канал, меня зовут Оскар, и сегодня мы с вами играем в StarCraft X. В данный момент игрушка для меня впервые, не играю в нее впервые. Ну что ж, давайте приступим, посмотрим, что из себя полностью представляет. Так что сегодня первый наш обзор по данной игре. Так, мы, получается, где-то находимся в здании, видимо, нас что-то завалило. И мы должны в ускоренном процессе быстро добраться для того, чтобы пока не начался выброс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все шатается, все трясется здесь. А у меня хоть оружие какое-нибудь есть, чтобы можно было пострелять, да? Если ты ранен, проку от тебя мало. Посмотри, там где-нибудь есть аптечка? Если есть, воспользуйся ей. Как воспользоваться аптечкой? Подожди, я не понял, а как она работает полностью? А, здесь же написано же, просто нажмите C. Ага, вылечились мы. Дальше куда бежать? Space, прыжок. Здесь еще один большой прыжок. И что мы дальше должны сделать? Ой-ой-ой, было больно, больно, больно. Извини, не специально. Так, здесь что-то нужно открываться, здесь ничего не открывается. Здесь у нас тоже ничего нету. Так, кнопочки дополнительно никакие не работают. Так, стрелочки все подсказка. Нажмите Left Shift, чтобы бежать. Ага, бегу. Ну все, пора за работу. Проверь, есть ли кто на крыше. На противнике, чтобы отметить цель. Замечен противник. Чёртовы фанатики. Сними их. С твоей позиции это будет сделать легче легкого. Да, я... Заряжайся. Да я прирожденный прям снайпер. Хорошо отработал. Теперь тебе нужно двигать в северную часть станции. Кстати, советую найти себе новое оружие. На твоем этаже должен быть труп одного из наших. Советую его обыскать. Ага, здесь, так думаю, физика не работает, да, у нас получается? А то там на улице такой ветер. Так, взаимодействовать. А что... А, вот, все отлично. Наведясь на предмет, нажмите Left Shift и левой кнопкой. Нажмите их, чтобы забрать все сразу. И чтобы открыть инвентарь. Ага. Так, это получается Shift. Меняем мы оружие. Закидываем ножик. Закидываем ночное видение. Пистолет. Все отлично получается. Нажмите кнопку F. Говорится здесь. Так, вначале давай мы все зарядим, все проверим. Все ли работает. Все заряжено. Нет, еще не заряжено. Здесь патрончиков нет у нас. Вот теперь совсем другое дело. Нажимаем букву F. Ну, что могу сказать? Вначале пока все классно, все отлично. Мне нравится. Прям нереально круто. Так, здесь кто-то должен быть. Двигай на крышу саркофага под трубу. Туда летит наш вертолет. Если ты застрял в какой-нибудь темной дыре, воспользуйся своим ПНВ. О, ПНВ называется. Прибор ночного видения. В Сталкере, к сожалению, я ее только почти под конец понял, что у меня, кажется, есть ПНВ. Нажмите N, чтобы включить ПНВ. Нажал. И что дальше? Ага, вот здесь, видимо, сейчас должен пробраться. Все отлично, игра прям идеально просто. Z, чтобы лечь. А здесь еще и лечь можно? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Это, видимо, новый вид ползания. Впервые такое вижу. Я видел, как военные выпрыгивали иногда из грузовиков. В таком положении сразу ложились и в итоге, получается, сразу же были готовы к боевым действиям. Так, дальше что здесь у нас? Подойдите к лестнице, нажмите вперед и... Ага, через Space, чтобы залезть на нее.
Используйте вперед, назад, чтобы забраться тоже через спейс. А если мы сейчас ПНВ уберем, где же все светло? Зачем нам ПНВ нужно было пользоваться? Странно. Да. Здесь мы должны ползти, по-моему, да, получается? Да, ползем. И как мы туда запрыгнем? Ты что делаешь? И что? Мы по-тихому можем сделать? По стелсу, по стелсу. А, это зомби у нас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, зомби, ага, зомби. Сейчас тебя зомби чуть не сделали. Вопрос решен. Следующий. Так. Отлично. Есть буква... Ой, ёпки, путаюсь все время. Здесь нету, да, QE, чтобы можно было немножко со стенки. Красиво. О, верса какой-то есть. Ладно, все берем. Патрончики тоже все ложим. Кстати, мне нравится, как здесь все оформлено. Просто суперски. Все отлично. Мне прям очень... Не стесняйся обыскивать трупы. У них всегда можно найти что-то полезное. Понял тебя. Интересно, кто это со мной разговаривает? Ой-ой-ой, сколько тут оружия. Это просто чем-то. Видимо, игра мне дает возможность выбрать, да, из этих видов оружия. Так, это у нас получается, не знаю, это вид оружия, это вырез, это автомат АК. Ладно, возьмем АКу. Почему мы не можем поставить? Ну, ладно, выкини ее. Выбросить. Вот это мы поставим. О, это, походу, дела у нас бандит, да, какой-нибудь? Ага, здесь есть дробовик еще у нас, получается. Два автомата. Ага, один пулемет, другой автомат и снайперская, да, у нас получается. А мы как-то можем поменять, найти в аукционе. А, здесь еще аукцион есть. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладненько, давай сделаем так. Так, снайперскую мы по-любому не будем. Скорострельность 650 выстрелов в секунду. 850. Ладно. Извини, пока мы тебя брать не будем. Выбросить. Но винтовочку я обязательно... Дробовик, точнее, обязательно возьму. Для ближних действий дробовик прям хорошее оружие. Так, спейс. Прикольно как-то залазит он. И... А, вот так получается. Выброс совсем скоро, поторопись! Здесь что-нибудь есть взять? Нет, здесь ничего нет интересного. Аккуратно вниз спускаемся. Так, здесь что-то есть? В коробке можно? Нет, коробка есть, ничего бездействует. Так, здесь интересно, радиация бьет или не бьет? Здесь время есть у нас, где радиация, то есть выброс можно узнать? Мы же не на время бежим. Братья, мы несем потери. Прикройте раненого, братья! Что это? Подожди. А если мы немножко поменяем оружие? Давай вот это оружие поставим. Ну-ка, давай поставь. Заряди патрончики. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас мы тебя всех наказывать будем. Есть выход. Это что же, душегуб какой-то здесь? А как можно узнать, сколько они стоят, сколько имеется? Подожди, что здесь написано? Способ получения награды сезона. Шепот над зоной, говорится. Это какой-то автомат вручной, да, какой-то?
Схемы здесь никаких нету. А у этого револьвер есть. Беру. Патрончики тоже забираю. Так, здесь 13, то есть 18 патрончиков. Ладно, пускай 18 будет. Пробежимся. Братья, мы несем потери. Здесь вот включать нужно? Нет, здесь окно нету, да, здесь? А так можно было бы... Братья, здесь враг. Мне нужна твоя поддержка. Ой, ёлки-ёлки, ты прям напугал меня. Наш враг ранен. Так, аккуратненько. Как я красиво, а? С этой стороны все странно. А здесь у нас закрыто все. Какие вообще? Это было? Ой-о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 й. Да, сейчас я представляю, как потом подписчики будут говорить: да что ты не взял пушку? Зачем ты не взял то? Не взял это? Ты упустил, она самая дорогая. Ой-ой-ой-ой-ой. Кто тут, по ходу дела, какие-то эти аномальные у нас? Мутанты будут, видимо, впереди, да, у нас? Написано не входить. А я, как обычно, люблю такие места входить. Ага. Здесь experimentation, по-видимому, проводит, да? Ага, выброс. Быстрее сюда! Где ты, черт возьми? Выброс начинается! Ага, вижу. И что я должен сделать? Так, выброс начинается. И куда я должен спрятаться? Здесь нет. Может, новые доспехи возьмем? Новую броньку? Нет, не получится. А, стрелка же показывает. Сюда беги, ясненько. Где ты там застрял? Пошевеливайся! Можно его пристрелить? Мы лишь подчиняемся, мы рабы, написано. Не, на такое я не согласен. Мы свободные люди. Враг. Обеспечь. Так, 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 так. Ой-ой, было близко, было близко. А почему у всех разное оружие здесь? Ой-ой-ой, какие тут оружия. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сказка. Иногда сигнальной шашкой помечают интересные места или проходы. А как сигнальная шашка? Это подсказка. Сигнальная шашка. А, спейс прыжок. Понятно. Подождите, сейчас что-то рука затекла у меня. Ползем, ползем, ползем. И мы должны прыгать. И куда дальше? Задание выбраться из... А мы уже здесь, что ли, получается? С Чернобыльской атомной электростанции?
Стоп, бежать. Бежим, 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 бежим. Пробегаем. Забегаем. Поднимайся, поднимайся, родненький, поднимайся. Наконец-то. Готовьте лабораторию. Заставил ты нас поволноваться. Думали уже улетать. Без тебя. Ты что было? Все больше людей безвозвратно уходят в зону отчуждения. Очередной пациент со смертельным диагнозом был вылечен при помощи так называемого артефакта. Раньше на Земле существовало множество белых пятен, и человечество всегда тяготело к их исследованию. Время шло, постепенно все белые пятна были изучены. Казалось, что на планете не осталось земель, неизведанных человеком. Но вместо белых пятен появилось одно черное пятно. Таинственное, дикое, не поддающееся объяснению ученых зона. Изначально зоной называли периметр, радиус которого составлял 30 километров вокруг Чернобыльской АЭС. Именно эту территорию задел так называемый первый выброс — огромный всплеск неизвестной энергии, который изменил саму реальность. Первыми людьми, ступившими на земли зоны, стали отнюдь не ученые или военные. Первыми были обычные бродяги, искатели приключений. Они с уважением относились к зоне, не используя в ней оружие и аккуратно исследуя каждый ее закуток. Когда первопроходцы вернулись, они принесли с собой первые артефакты. Это аномальные образования со сверхъестественными свойствами. При помощи артефактов можно было лечить любые болезни, создавать мощнейшие источники энергии и нарушать физические законы. После этого интерес к зоне невероятно возрос. В нее хлынули люди всех сортов и моральных качеств. Одни именовали себя сталкерами и пытались жить по заветам первопроходцев. Другие назвались бандитами и восприняли зону как место вседозволенности. За артефакты разгорелась настоящая война. Это стало причиной того, что зона изменилась навсегда. Именно тогда там появились аномалии и мутанты. И именно тогда зона начала давать людям отпор. Со временем мутанты и аномалии становились опаснее. Свойства артефактов начали слабеть, конкуренции стало больше, и поток людей, пытающихся прорваться сквозь охранные периметры в зону, ослаб. Однако совсем недавно случайным людям, не имеющим отношения к зоне, начал сниться один сон. Во сне менялись некоторые обстоятельства, но неизменным оставался большой яркий голубой шар, который видел каждый из них. После этого сна все люди, которым он снился, устремились в зону. Это явление получило название «Зов», а всех, кто следует этому зову, прозвали блаженными. Что могу сказать? Это просто обалденно. Начало мне просто очень сильно нравится. Это просто классно. Слово просто-просто, но дело все непросто. Так, выберите фракцию: сталкеры или бандиты. Описание фракции: воровская житуха непроста, но таков наше дело. Каждый из нас гнет свою линию. Даже в зоне нам правила не писаны. Мужики, удачи и лохов погаче, говорится, написано. Побочная станция. Так, получается, дальнейшая вербовка.
наемники, либо завет, говорится здесь. А если мы выберем сталкеров, то здесь ищи артефакты, будь честен со товарищами, бей бандитскую мразь, просто уклад сталкерской жизни. Атаман, предводитель сталкеров. Показать ставка атамана, рубеж, либо заря, говорится здесь. Соотношение в дальнейшем, которое будет. Ну, я так думаю, давайте мы возьмем сталкера. Как-никак за артефактами будем делать. Бандит, конечно, тоже интересно, заманчиво, можно беспределить по полной программе и наводить суету, но мне хочется больше заняться научной деятельностью, может быть, посмотреть, что здесь будет у нас впереди. Ладно, вступаем в банду, хотя хотелось бы вначале бы дать возможность нам дали поиграть бы за ту и за ту О, часть. проснулись, улыбнулись. Ну что, очнулся? Чего глазами хлопаешь? Помнишь что-нибудь? Или ты у меня сейчас спросишь, который на дворе год? Так, голова раскалывается, и я плыл в лодке, потом все как в тумане. Ну еще бы. Ваша лодочка угодила в какую-то подводную аномалию. Мы тебя еле живым вытащили. Местный доктор тебя откачал, но у него, кажись, других дел полно. Попросил за тобой приглядеть. И вот ты наконец очнулся, русалочка. Да кто это незнакомец? Вот бы ему мне сейчас лицо бы набить, а, за такие слова. Да уж, спасибо, но где я вообще нахожусь? На болотах мы. Это юг зоны. Тут у нас база сталкерская. Считай это место чем-то вроде контрольно-пропускного пункта на входе в настоящую зону. Зона. Я думал, это все так и останется во снах. Сны, говоришь? Что у тебя там за сны? Меня мучили кошмары, у них был свет и какая-то голубая сфера. Я видел зону и слышал чей-то голос. Ясно. Ты у нас блаженный. Честно признаться, мне что-то не нравится, когда называется слово «блаженный». Честно говоря, эта фраза ничего не объясняет. Не мне, дружище, тебе все это объяснять. Тебе шаман нужен. Он местное светило. Лучше всех понимает, что не так с блаженными. Да-да, ты у нас не один такой. Все больше людей приходят с одинаковыми историями. Сны, голоса, галлюцинации. Пытаемся разобраться. Мне хоть шаман, хоть ведьмак, ты скажи только, где он? Не так быстро, дружище. Тебя местные выходили, но сам понимаешь, тут у нас не благотворительность. Тем более, шаман ведет дела только с теми, кто хоть как-то отличился. Показал себя полезным для общества. Сечешь? Понятно, работу мне навязываешь. Да нет, я-то тут, считай, просто мимо проходил. Тебе нужно к главному по базе заскочить. К атаману. Да и вообще, осмотрись по сторонам. Тут, конечно, не пятизвездочный курорт, но все для жизни есть. Механик, бар, магазин. Ну, короче, разберешься. Мне бы не помешало бы освоиться, поможешь с этим? Хорошо, вот погляди. Первая штука, которую тебе надо уяснить, без ПДА человек в зоне как без рук. Хоть ты сталкер, хоть бандит, неважно. Там куча всякой полезной информации. Карта, список твоих задач, твоих товарищей. Словом, советую не лениться и внимательно все посмотреть. Но с этим вроде все понятно. Думаю, ты подустал от постельного режима и хочешь немного развеяться? Я тут прослышал, что кто-то из новичков заныкал в старой землянке возле базы какой-то хабар. Очень сомнительное место для тайника. Может, тебе стоит его проверить? Честно признаться, я бы таким людям вообще бы не доверял, тем более впервые его видишь и тебе просят что-то сделать. По ходу дела сейчас он меня там кинет. Звучит неплохо, я бы не отказался от небольшой прогулки. Правда, неподалеку от входа в эту землянку ты наверняка наткнешься на аномалии. Но какая же зона, да без аномалий, а? Придется научиться их обходить. Отправляйся туда, я перекину координаты на твой ПДА. Как приблизишься к месту, выйду с тобой на связь и расскажу, как обойти эти аномалии. Но если так, хорошо, я И сделаю. еще кое-что. Ты лучше направо-налево не говори, что ты блаженный. Народ бывает всякий. Говорят, тут у нас уже люди лихие есть, которые блаженных за угрозу держат.
Если они о тебе прознают, лишние проблемы на голову упадут. А тебе ж этого не надо, верно? Спасибо за совет. А как тебя зовут-то хоть? Ой, я не сказал, что ли? Липа. Зови меня Липа, дружище. И если что, обращайся. Кстати, перед походом в землянку не забудь заглянуть в свой ПДА. Я повесил на тебя задачку. Понял, принял, Рипа. Еще раз спасибо. Пойду освоюсь тут. Ой-ой-ой, у меня уже токарь, да, получается, в руках есть, если не ошибаюсь. А может быть, я и ошибаюсь. Так, нужно букву П нажать. Так, я вижу. Так, это у меня мой ПДА. Справочник. Видимо, это все нужно будет отдельно уже полностью изучить. Здесь уже кто-то бегает. Схрон землянки. Задание, которое у нас есть. Зов. Я решил постичь азы выживания в зоне. Липа предложил мне обыскать схрон землянки неподалеку. Но надо быть осторожным, путь мне могут преградить аномалии. Найти схрон, говорится, здесь. Так, у нас есть карта. Так, это свалка атамана, торговое снабжение, механик, торговец снаряжения. А куда нам нужно идти? Так, открыть ПДА, глобальной карте. Ладно, карта. Масштабировать карту, здесь приблизить, здесь нет. Глобальной карте, активный квест. Приблизить, отдалить. Здесь игрок, получается, у нас. Моя фракция. Сталкеры — это авантюристы, жаждущие добраться до самых сокровенных тайн зоны. Они ищут артефакты, изучают аномалии и, как правило, стараются жить по негласному кодексу чести. Кратко о фракции. Присоединяйтесь к фракциям для кооперации с другими игроками и участия в захвате баз на севере. Сталкеры могут вступать в ряды Зари или Рубежа. Бандитам доступно вступление в наемники или Завет. Чтобы вступить в одну из этих фракций, вам сначала придется заслужить уважение среди обитателей бара и пройти отбор у вербовщиков фракции. О, здесь еще и есть аукцион. Здесь надо посидеть, поработать, подумать и так далее. Так, что там у меня? Не, подожди, а где мой хабар? А, вот буква Т, да, у нас? Подожди, это так? Т, да, получается? У меня есть рыбные консервы, бинты, аптечка и патроны. 292 патрона, которые у нас тут намечается. Так, это моя карта. Ага, здесь пока ночное видение плохо работает. Так, что еще? Какие кнопочки есть? Ну, встань. Хватит лежать. А, вот мой, получается, куртка, одежда. У меня есть ПНВшка, ножик. Так, пистолет ПМ у меня тут находится. А здесь мои характеристики. Здесь эффекты, которые у нас тоже имеются. И так далее, так далее, так далее. Кстати, у меня 2 гранатки есть. Можно их тоже воспользоваться. РГД-5 у нас. Ясно, здесь еще радиация, температура, много толкво. Общий килограмм 37 килограмм мы можем таскать. Ну ладно, по ходу дела разберемся, что да как. Давай пока пистолет уберем, пока мы не Привет, Так, дружище. Как оно там? Осваиваешься? можно так. А как ты попал в зону? Да ничего особенного, знаешь ли. Всем, пока молодые, охота приключений насобирать. Ну а что? Ноги, руки есть, башка варит, азарт в глазах горит, если повезет выжить и найти тут какие-нибудь сокровища, артефакты. Так я на большой земле королем заживу. Так, расскажи мне о болотах. Ну, болото как болото. Сыро да грязно. Мы, сталкеры, в южной части болот засели, а на севере бандиты свою пластинку крутят. Посередине же и тех встретить можно. Народу тут хватает, всегда кто-нибудь новенький появляется, порой даже ветераны с севера заглядывают. Вон, к атаману, я слыхал, друг как раз с севера притопал. Ага. А как ты попал в зону? Да ничего особенного, знаешь ли. Всем, пока молодые, охота приключений насобирать. Ну а что? Ноги, руки есть, башка варит, азарт в глазах горит, если повезет выжить и найти тут какие-нибудь сокровища, Ой, извини, я не специально. Так, здесь повторяется. Пойдем дальше смотреть, что да как. Тут у нас Никит Навоз. Ой-ой-ой, позывной просто ужас. Это Бобр Сидорович. Это Дарвин Сак. Или Дарвин Сак. Ладно, пойдемте дальше пробежимся. Жора Ворчун. Ай-яй-яй-яй. Володя Мухтар, ладно, здесь хоть более-менее нормально. Так, выходим. Взаимодействовать. Статус установки подключения, да, болото.
Ага, здесь понятно. Ну, я так думаю, здесь меня не убьют. Так, мы смотрим на карту. Где это нам нужно пойти? Здесь лодочная станция, штаб сталкеров, пожарная часть. Ага, землянка. А как-то можно установить? Подожди, а как здесь можно открыть ПДА, масштабная карта сквозь землянка, схрон? А чё, она не обозначается, да, здесь? Делать активно. А, вот вижу на карте. Умер. Ой-ой-ой, здесь, видимо, могут еще убить. А внизу кто-то уже написал, я пукнул. Другой написал, молодец. Где что-то можно? Ну, немножко напоминает Майнкрафта, да, или как там? Так, здесь у нас болото. Здесь никого нету, да? Мы можем спокойно идти. Ага. Это хорошо или плохо? Я вижу вертолет. Ладно, сейчас аккуратненько пройдемся. Так, это мой первый выход, да, получается? Бандит, тут кто-то умер из бандитов. Так, а грибочки можно собрать? Нет, грибочки собрать нельзя. Ага, вижу аномалии, вижу. Понятно, как работает система. Почти все так же, да, у нас? Так, к землянке подходим. Надо быть очень внимательным. Нет никаких либо здесь засад. Похоже, ты наткнулся на гравитационные аномалии. Они одни из самых опасных, так как хрен ты их заметишь. Если чуешь, что впереди есть аномалия, доставай болты и кидай перед собой. Так, достаем пестик. Да достань ты пестик. Здесь все нормально, все тихо. Вот землянку. Ну, пока все легко, все понятно. Ага. Ситуация так. А здесь цвет как включать? Цвет, цвет, цвет. Так, здесь так, да, работает? Карта здесь у нас. Ой-ой-ой, какая тут карта. Да уж, здесь, конечно, нереально большой часть. Ладненько, давай посмотрим дальше, что здесь у нас есть. Давай пятерочку. Жмите 5, чтобы выбрать болт. Хорошо, я выбрал болт. Где здесь у нас бьет? Убежище написано, да, здесь? Консервы. Нет, ее можно, невозможно, да, пока брать? Ну, здесь что могу сказать? Ну, можно поесть, перекусить, телевизор посмотреть. Ладно, берем сумку, большой рюкзак, взаимодействовать. Кажется, это и есть тайник, осмотреть тайник. А на первый взгляд нам не удается обнаружить ничего ценного. Начался выброс. Во время выброса нужно находиться в убежище, иначе верная смерть. Не выходи из землянки. Выброс закончился. После выброса в зоне всегда появляются новые артефакты. Осмотрись-ка по сторонам. Авось тебе фартануло. Ладно, сейчас посмотрим. Здесь ничего интересного нету. Так, видимо, там должно что-то у нас появиться. Болтик доставай. А, вижу, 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 вижу. Ты и правда нашел артефакт. Скорее возвращайся на базу. Что-то мне не нравится, что нам сейчас... Ой-ой-ой, жизнь пополняется, отлично. Так, а куда дальше идти? Я что-то не помню, куда я прошел. С этой стороны, по-моему, я прошел.
Так, смотрим на карту. И обратно нам нужно полностью вернуться. Ясненько. По-моему, таким образом с вами обошли. Бежим, бежим, бежим. Интересно, а что здесь у нас имеется? А это обходим стороной. А здесь, получается, вертолет у нас какой-то есть. Это наш или не наш? Ну, я не знаю. Давай лучше обойдем их стороной, пока у нас обычный пестик. Сейчас мы пока на них еще не нарвались. А то потом будет приключение. Пока сейчас пойдем первое задание выполним. Пробегаемся здесь. Здесь пока все тихо. А, вижу, все отлично. Так, здесь пробежались, там пробежались. Так. Ну, пока все нормально, все отлично, пока все легко, просто, элементарно. Так, убираем пестик. Пробегаемся. Забегаем вовнутрь. Сейчас пойдем полностью Липе все сдадим, все. Это, конечно, хорошо, но прежде чем мы перейдем к его изучению, я должен тебе рассказать, как тут все устроено. Давай ко мне. Ясненько, побежали к Липе. Так, кто-то здесь уже спит. А здесь еще на дуэль можно вызвать. Так, Ну-ка, здорово еще раз, Липа. похвастайся находкой. О, какой красавец! Чтобы узнать об этом артефакте все, что тебе нужно, обратись к местному ученому. То и чтобы его отыскать, придется изрядно поплутать по базе. Вовсе нет. На каждой крупной безопасной базе есть план, по которому ты сможешь сориентироваться. На нем отмечено местоположение всех важных личностей. Ученый, механик, торговцы. И еще кое-что. Тоже. В зоне молва о твоих делах разносится быстро. Если будешь помогать местным, твоя репутация среди них стремительно вырастет. Это имеет последствия. Торговцы дают скидки, скупщики охотнее скупают твой хлам, а глава базы может предоставить тебе личное хранилище. Даже так звучит совсем неплохо. Опытные исследователи зоны всегда следят за своей репутацией. Ты тоже можешь узнать, что думают о тебе местные, в сводках, приложенных к плану базы. Там, кстати, уже что-то чиркнули про тебя. Ну, давайте посмотрим. Так, достаем ПДА у нас. Моя репутация. Это в задачах, да, получается? Мне нужно ознакомиться. А, как ознакомиться со сводками? Так, подожди. Назад. Моя фракция. Аукцион. Пока не понял, как работать. Где здесь? Народ, подскажите, где здесь можно прочитать? Это Кирилл Фессо. Нет, Фессо мне не нужен. А, вон вижу. Даже отметка есть. Бежим в эту сторону. Ой-ой-ой, какое у него снаряжение дерзкое. Тоже хочу такое. Богу стыдно. Это, походу, дел хранилища, да, у нас? Ага, вот схема ставки там. Нет, открыть план базы. Ознакомиться со сводками. Ясненько, давай. Над известностью тебе придется поработать. А теперь покажи артефакт ученому. Так, здесь исследователь, здесь торговец, здесь скупщик, здесь механик, здесь торговец снаряжения, да, у нас? До повышения уровня, так, мы пока еще неизвестно, первый уровень, а вас никто ничего не знает, что и неудивительно, ведь вы только что прибыли в зону с большой земли. Выполняйте задания местных обитателей, чтобы повысить свою репутацию. Ну что могу, графика просто обалденно, мне нравится. Пока разработчикам респект. А генератор для зарядки. Это что для зарядки? Заряд. А, мы можем свои поставить вещи определенные. Ну ладно, ясненько.
Это что такое? Каковозик Турбо, спасибо тебе огромное. Живи долго, счастливо. Да ты прекращай. Спасибо тебе огромное, конечно. Огромное спасибо. Так, еще возьмем. Ты кто у нас получается? Ты у нас механик. Извини, я сейчас занят и не могу с тобой говорить. Приходи попозже. Ладно, не буду с тобой пока разговаривать. Так, здесь покупки, продажи. Мне нужно идти. Патрончики дают, почему бы и не брать? Обязательно возьмем. Так, бежим сюда. Ого-го, Павлик, это ты нереально крут. Да ты вообще супер, Павлик. Как новогодняя елочка прям выглядишь. Дай на тебя очень хорошо взглянуть. Вот это я понимаю, скин. Как бежишь ночью, да, и так светишься. Еще красной кнопочкой сверху и на груди. Так, что тут у нас? Это лаба называется, да? Здорово, Шарашкин. Хорошо, что не Шарашкин на конторе или Шарашкин лаба. Так, здорово. Здравствуй, не помешаю. А здесь ты не разговариваешь, получается, да? Тебя Янтарь, да, зовут? Ким 99. Ладно, они так, эти живые волны, они как люди блуждают. Молодой человек, вам чего? Я новенький. По базе хожу, знакомлюсь со всеми. Но я Шарашкин. Если вас спросят, кто может размышлять о столь грандиозном и обширном, находясь так далеко, на южных границах зоны, отвечайте, да это же Шарашкин. А чего это вы стоите? Вы проходите, садитесь, можем поболтать, если желаете. Я вам попутно артефактик замерю какой-нибудь. Ну, так что... Вообще меня Липа послал, я тут в землянке артефакт нашел. Отлично, это прекрасная новость. Нас, ученых зонных, хлебом не корми, дай только поработать с артефактами. Вы же понимаете всю ценность этой находки. Относительно. Конечно, пока свойства артефакта не опознаны, вам сложно судить о его ценности. Любой ученый поможет вам в этом нелегком деле. Поняв, с каким артефактом вы имеете дело, вы всегда можете продать его или использовать себе во благо. Использовать во благо? Артефакты обладают множеством удивительных свойств. Сталкеры помещают их в специальные контейнеры и носят с собой. Опытные сталкеры составляют специальные сборки артефактов, подбирают оптимальные комбинации из артефактов, которые дают солидные бонусы, полезные в определенных ситуациях. Но что-то я разболтался. Давай рассмотрим, что вы нам принесли. Ну давай. Так, где это у нас? Вот он. Держи. Исследовать. И... Ну? Я не понял. А что дальше делать? Ничего ценного? Не парься. Продай хлам скупщику. Ну, исследовать стоимость. И что нужно делать? Ну? Позволит преобразовать артефакт. Повторное сообщение для тех, кто плохо слышит. Выбор уже начался. Если сейчас же не доберетесь до убежища, следуйте заживо. Нормально, что мы здесь находимся? Тут никто не бежит. Тут все зашевелились. Ладно, ясненько, значит, нормально. Ничего страшного. Так, рад вас видеть, да, есть кое-что для вас. Доброго здравия, молодой человек. У вас есть какие-нибудь любопытные артефакты для меня? Не стесняйтесь, я готов как помочь вам в исследовании ваших находок, так и поддержать беседу. Да, и есть кое-что для вас. Я понял, а как его использовать? Найти аукцион, смотреть. Ой-ой-ой, как красиво разработано. Вот это я понимаю. Живучесть, восстановление, защита от пси-излучения. Пси-излучение. Так, здесь даже написано, владелец, кто находится. Базовая стоимость 1900 рублей.
обычный 89-87. То есть это обычный артефакт. Скрыть интерфейс. Ну, ясненько, я понял. Как мы умираем, да, или что? Это что такое? Куда-то я должен спрятаться? Что-то такое нереальные выбросы какие-то происходят, страшные. Неужели так часто выбросы будут происходить? Держитесь, выброс достиг максима. Маленько пошатает и начнет сдуваться. Да, звуки здесь, конечно, проработаны просто нечто. В комментариях пишет пипец. Согласен с тобой. Так, идем скупщику продавать. Так, ты кочка, получается, да, у нас? Милости прошу к нашему шалашу. Я кочка скупаю всякое разное из того, что ты можешь найти во время своих ходок. Звучит неплохо. Еще бы, экономика — дело тонкое, сложное. Такие, как я, эту самую экономику того поддерживают. Вращаем шестерни, значит, крутим колесо, всякое такое. Ой, ладно, парень, давай лучше к делу. У меня тут как раз для тебя один артефакт есть, вот он. И как мне сделать? Продать. Вы подтверждаете продажу следующих предметов, призрачный как кристалл. Кстати, он 1900 же стоил. Эх ты! Так, мы выполнили задание скупщик. Новое задание торговец оружием. Получите достижение в укрытие. Ладненько, побежали дальше. Где мы сюда должны бежать, да? Петька, здорово. Привет, кто такой? Клиент? Да, привет, может быть, смотря на какие услуги ты предлагаешь. Зови меня Петькой или Петрухой. Услуги у меня самые, что на есть востребованы. Пушками. Барыжу, говорится здесь. Кстати, на руках у него гроза, да, по-моему, если не ошибаюсь. А спец под стволам, значит, это полезно. Стволы у деревьев, а это огнестрел. Пушки. Пушечки. Смертельное оружие. Ой, ладно, заговорился. Я брат. Будем или как? Будем, не сомневайся, к слову. Липа сказал, что ты его должник. В уплату долга можешь мне сделать какой-нибудь подгон. Тебе стоит залететь к механику. Сразу приобретешь какие-нибудь обвесы к своему стволу. Ага, мне дали деньги. Получается, давай посмотрим, что у тебя есть. Так, это оружие, автоматы и что-то, получается, я не могу понять, что здесь работает. Атаман, 4-й уровень, ставка. Это что у нас? Аксу. Ладно, пока давай не будем сейчас трогать. Так, нам что-то дали? Да, нам что-то дали. Теперь мы должны идти к механику. Здорово. Так, привет. Чухался, братиш? Ну, подлетай, потрепало тебя в аномалии-то да. Я кремень. Если нужно снарягу подлатать, это ко мне. Я в этом деле специалист. Здорово, буду знать. Не сомневайся, я тебя не подведу. Руки у меня откуда надо растут, не то что, скажем, у бандитского механика. Я слышал, он как-то одному зеленому так починил ружье, что ствол после первого же выстрела прямо в руках того несчастного разорвался. Да уж, отлично, значит, у тебя всегда могу починить с гарантией, так? Ну, можно и так сказать. Если чуешь, что снаряга нужен ремонт, лучше сразу дуй ко мне. Опа, а это что у тебя? Что за колечко? Это кольцо я нашел его в землянке неподалеку от базы. Да ладно, правда что ли? Вот зараза, а я думал, куда подевалась. Видать, это все один из тех новичков, что тут недавно проходил. Крутился вокруг меня, все про ремонт спрашивал. Я думал, интересуется, а потом смотрю, кольца моего нет. Дай угадаю, теперь ты ждешь, что я дам тебе это кольцо? Вот просто так? Да не за просто так. Я же не совсем тетеря. Или тетеря.
тебя с этого кольца толку нет, а вот пламя-гаситель для пушки пригодится. Вообще советую обратить внимание на обвесы для оружия. Полностью затюнены. Ствол от голого очень сильно отличается по эффективности. Хорошо. Вот это уже звучит как нормальная сделка. Беру твой пламя-гаситель. Отлично. Ну, так чего чиниться, то будем. Глянь на снарягу. Так, нужно переместить сюда оружие. Так, ремонт стоит 200 рублей. Так, ремонтировать. И 100% у нас готово. Ладно, оружие составим. А, пламя-гаситель какой-то обещали же мне. Ничего нету такого, да? Модификация снаряжения тоже мы никаких не видим. Ясненько, ладно. Ну, вот и все. Привели твою ППшку в более-менее приличный вид. Ты это в самой зоне так свое оружие запускать даже не вздумай. Одна осечка и все, приплыли. Понятно. Откройте инвентарь, нажмите правой кнопки по оружию и выберите путь модификации. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, оружие. Так, мы делаем правой кнопкой модификация и здесь ствол. Если ты уже закончил с торговцем пушками и Вот механиком, это я возвращайся ко мне. понимаю. О, вот это дерзко. Вот такая бы была бы механика в ДР, если было бы, просто было бы здорово. Не нужно кучу делать оружия в ДР, разработчики. Вот отсюда копируйте и делайте. Можно из одного автомата сделать столько модификаций, что в каждом ивенте не нужно оружие нам просто нужно различные модификации, которые можно ставить. Вот это было бы просто здорово. Это просто супер. Я не знаю, почему ДР не... Если вы видите это, обязательно возьмите на заметку. Вот это шикарная идея. Ставить модификации по отдельности для оружия — это просто супер. Так, что нам дальше? Пойдем к клипе. Где у нас липа? Так, заходим. Здорово, липа. Ну, смотрю, ты тут уже почти освоился. Поздравляю. Считай, что прошел курс молодого бойца. Похоже на то. Расскажу еще кое-что важное. Если тебе понадобится какой-нибудь особый шмот, ты можешь обратиться к аукционисту. На болотах ты его не найдешь, нужно топать на обочину. На аукционе ты сможешь сам выставить на продажу что-то, что тебе не нужно. Или приобретешь ценности других сталкеров. Только учти, что БУ на аукционе не любят. Понятно, значит, надо будет навести как-нибудь аукциониста. На обочине что-то еще. Закинул тебе особый подгон на твой персональный склад. Советую прямо сейчас проверить его. О, отлично. Глянь прямо сейчас. Оно лишним не будет, уверяю тебя. И не забудь после этого забежать к атаману. Ой, Липа, век воли не видать, как говорится. Большое тебе спасибо. Так, откройте инвентарь и нажмите на кнопку «Персональный склад». Так, открыли инвентарь. Где есть персональный склад, я не вижу. Торговые наборы, инвентари всякие здесь. Так. Не, постой, я что-то не вижу. Или не на ту кнопку нажимаю. Подожди, сейчас может появится. Нет, сверху ничего нету. Информация, экипировка. Может, здесь? Здесь тоже ничего я не вижу. Так, здесь что-то есть у нас интересное? Нет, здесь... Постой. На букву М нажать. Тоже не вижу. Так. На какую кнопку нажать? Букву П же, да, у нас, если не ошибаюсь. Справочник. Задача. Персональный склад. Забрать подарок клипы. Статус. Где это персональный склад? У нас карта. Ставка атамана. Торговое снаряжение. Механик. Скупщик. Торговец снабжения. Исследователи. Да, у нас по поводу здесь находится. Карта. Моя фракция. Задачи. Персональный склад. Забрать подарок клипы. А в итоге самой страшной угрозой все равно оказывается человек. Откройте инвентарь. Нажмите на кнопку «Персональный склад». Вы можете использовать им в любой базе. Так, подожди. Давай еще раз. Персональный склад. Откройте инвентарь. Инвентарь. Вот, это инвентарь получается. Вот открыл.
Это все получается у нас. А вот персональный склад, вот вижу. Твое обучение подошло к концу. Удачи в зоне, дружище. Это резервный склад, это персональный склад. А, мы здесь можно все складывать, получается, да, у нас? Так, давай мы аптечки, очень много у нас аптечек. Спасибо одному игроку, который это все выкинул. Чтоб игра, как говорится, медом ему казалась. Так, это можно сюда закинуть. Я так думаю, 10 аптечек, если мы с вами возьмем, это будет более-менее достаточно. Так, консервные есть, 2 бомбы у нас есть, бинты возьмем 5 штук. Здесь оружие чем оно стреляет, получается? Тип боеприпасы 9 миллиметров. 9 миллиметров. А это патроны какие? Патроны 9 миллиметров. Вот они. Так, 300 штук мы оставим. Все остальное давайте мы сюда аккуратненько выгрузим, получается. Все сюда закинем. Так, если у нас оружие появится, то мы полностью воспользуемся. Как говорится, в игре Сталкере нужно, чтобы было больше свободного места. Так, это патроны можно сюда тоже закинуть. Все отлично. Прекрасно. Все как в аптеке у нас проработано. Так. А как мне оружие теперь... Подожди, я забыл, какие кнопки понажимать нужно сейчас. Я, и, я гранату бросил или нет? Ай, вообще сумасшедший ты. Хорошо, что гранату мы... Ой, вставай, хватит лежать. Так, подожди, все кнопки я понажал? Букву П нажимаю. Нет, не П. О, здесь еще можно маркеры ставить. Прикольно. Так, это первый вход. И торговые наборы здесь написано. Нет, мне нужно выйти на улицу, да, чтобы получается. А, мы или здесь мы не можем оружие вытащить. Так, давайте мы атаману пойдем поговорим. Что здесь скажет атаман? Так. Ты верно наш потерпевший, которого мы еле откачали? А ты, стало быть, главный тут атаман, верно? Да, я атаман. Слежу тут за порядком. Да за молокососами вроде тебя. У нас тут в последнее время все больше новых людей и больше новых проблем. Я тут вижу взаимосвязь, а потому советую тебе вести себя прилично, тогда и сработаться сможем. Ты меня понял? Вполне. Хотя я хотел узнать у тебя, как встретиться с шаманом. Уже к шаману спешишь? Ты блаженный, что ли? Да, нет, конечно. Понятно. Липа тебя уже чутка просветил насчет осторожности, да? Мне ты можешь не врать. Я в курсе, что шаман помогает блаженным, и многие ищут с ним встречи. И ты можешь мне ее, как говорится, организовать. Кого попало, шаман не принимает. У нас тут швали из брода хватает. Тебе бы сначала себя зарекомендовать. Набери авторитет, тогда встреча с шаманом проблем не составит. Тем более у тебя перед нами должок. Мы как-никак твою шкуру спасли. Хорошо, стало быть, есть для меня работенка. Есть у меня для тебя одно личное поручение. Безотлагательной важности, так сказать. Мой старый друг Колган не так давно вернулся с севера зоны. Вернулся не один, а с каким-то новым приятелем, Артом. Этот Арт с самого начала чертовски странно себя вел. И о чем это? Ну ладно, положим, он был нелюдим и от водки отказался. Но вдобавок, он еще и вечно что-то бубнил себе под нос. Парни говорят, он среди ночи с дикими криками просыпался. Шизик, короче. Не знаю, зачем Колган с ним водился. Видать, было какое-то свое дело. И что случилось? Прошлой ночью Арт убежал на болото. Опять моча, видать, в голову ударила. Колган за ним дернул, и оба пропали. Мне дружба с Колганом дорога. Он сталкер опытный, не верю я, что его какие-нибудь кабаны содрали. Давно должен был вернуться. Разыщи их обоих. Если Колгану какая помощь нужна, помоги. Где их искать? Я тебе на карте отмечу, где стоит искать. Не думаю, что они на самый край света за ночь удрали. Поищи их, но держи в голове, что с этим Артом не все в порядке. Аккуратнее будь, мало ли что выкинет этот псих. Договорились? Договорились. Ясненько, мы получили с вами очередное задание. А что там фиолетово у нас на улице?
Так. Не понял. Старый друг. Разыскать Колгана и Арта. Так, это кто такой? Боров? В данном диалоге вы в безопасности. Погоди-ка, ты не сердись, я не за так тебя дернул. Что такое? Я тут давно почти ветеран. Меня Боровым или Боровом звать товарищ у меня пропал. Кликуха шум. Знал такого? Первый раз слышу. Ну, может, видел, такой худой. Мне тут составили портрет. Погоди-ка, составили? Ну, я сам писать да описывать, но не умею толком. Умные люди помогли. Да ты слушай. Боров достает из кармана мятый тетрадный лист, расправляет его и читает вслух. Мужчина средних лет, волосы длинные, сальные, нос картошкой, щеки в рыло, видимо, рытвинах, ядрын их мать. Понятно. Прости, не видел такого. Предмет получен. Почему он так нужен тебе? Как это зачем? Друг он мой, товарищ со школьной скамьи. Потом это разошлись наши дорожки. Я сюда, а он семью завел. А как он развелся, я его сюда и позвал за длинным этим самым рублем. Так что он тут новичок, а я, значится, вроде его наставником. И как же ты своего ученика упустил? Да это, на обочине у знакомого день рождения был. Я ушел пить, а шуму, как говорится, сказал далеко от ставки не уходить. Возвращаюсь, а его нет. Ну, понятно, мы получили, видимо, дополнительное задание здесь у нас происходит. Так, давайте этих двух мужиков тоже берем. Давай вначале у тебя возьмем, у тебя лицо доброе. Сталкер выкидывает на стол карту, он увлечен игрой в дурака. Карта бита. Ну, покажи, что еще можешь подкинуть. Ничего, ну тогда держи мою поддачку, Грэм. Раздену тебя, как беднягу Чипа. Картишки рубитесь? Не прощай играть, Шулер вам отвечает. Ага, ты тоже захотел? Вижу, как глаза горят. Давай тащи стул. И присаживайся, мы обычно втроем играем. Так привычней будет. Но не думай, что это будет легкая партия. И я против. Да не, ну что ты делаешь? Сейчас они же нас раскидают на деньги. Грэм выкладывает последнюю карту. Шах и мат. Я победил. Не отвлекайся, дружок. Твои козырьки не помогли бы. Исход партии был решен 2 хода назад. Но это же из другой игры. Ой-ой-ой, я же сказал, тебе разведут. Шулер резко выхватывает револьвер из кобуры и направляет на Грэма. А как тебе такой козырь, дружок? Ожидал такой исход? И сталкеры полегче. Господи, ты 5-й раз тычешь в меня пушкой. Она даже не заряжена. На просвет видно, можешь шутить как-то пооригинальнее. На сталкеров, может, впечатление и произвел. А для меня и Чипа придумай что-нибудь новенькое. Хотя он каждый раз пугается. Чип, это ваш 3-й игрок? Шулер почесал затылок, Шулер. Да он самый, наш хороший собутыльник. Всегда втроем играли, но последние пару дней его не видно. Дольше обычно. Почему вы не пошли его искать? Обидчивый он. Чё сразу в слезы. Ищи, свищи его потом по всей зоне. Подумаешь, ботиночек свой новый чуть не проиграл. Великая потеря. Закрылся в своей землянке, скорее всего. Может сходить, напомнить, что у нас завтра рейд после выброса. А потом можем вчетвером раскинуть партейку. Ну, почему бы и нет? Так, задание мы еще получили. Так, что это происходит? Что здесь у нас происходит? Так, а как мне... Я не могу понять. Так, нам нужно отсюда выходить, да. Нам нужно отсюда выходить. Побежали отсюда. Да кто он же? Сталкер Бисер. Эй, помоги кто-нибудь. Тут раненый. Взглянуть на тело. Раненый издает стон, который обрывается в середине глаза парня, закатывается. Похоже, ему уже не помочь. Что произошло? Бисер делает несколько глубоких вдохов, чтобы успокоиться. Я в лагерь с ходки возвращался. Проходил мимо леса, и тут слышу крики жуткие. У меня аж кровь в жилах застыла. Но я же не баба какая-то, чтобы так что полез разбираться. Может, там кому помощь нужна. Что дальше?
Я из кустов вываливаюсь, дробовик дедов в руках сжимаю. Ага, нифига у тебя дробовик. Так, гляжу, среди деревьев тварь какая-то, огроменная, лысая и на двух ногах стоит. Хлопцам этого одной рукой подняла и жрет, видать. Но я прицелился картечью, как шибанул. Она зарычала так страшно, мужика отбросила и скрылась. Буквально за доли секунды из виду потерял. Что за тварь, описать можешь? Я таких никогда не видел. На человека уж больно смахивал. Высокая, худая, ручищи длинные, а морду не разглядел. Нет. Может быть, пора нам удастся понять, что это было. Давай я внимательно осмотрю тело. Так, я так думаю, это кровосос у нас. Видимо, мертвый сталкер. Броня мертвеца изодрана огромными когтями. Осмотреть голову. Вы наблюдаете скривившуюся от боли гримасу, закатившийся глазами. Похоже, что умирал бедняга долго и болезненно. Кожа на лице бледная, на виске заметны гематомы. Смотреть торс. За разодранными костюмом наблюдался глубокие рваные раны. На правом боку видно несколько гематом и припухлостей в районе ребер. Ребер. Похоже, что кто-то ударом сломал бедолаге кости. У шеи вы обнаруживаете покрасневшийся участок кожи, усыпанный мелкими укусами. Смотреть руки. На руках имеется несколько глубоких рваных ран, ладони расцарапаны, на одном пальце сорван ноготь. Осмотреть костюм. Ноги мертвеца пострадали меньше остальных частей тела. Приглядевшись внимательно, вы замечаете лишь пару ссадин на коленях. Закончит разговор. Так, где этот чувак? Вот он, ты стоишь. Так, давай с тобой поговорим. Сталкер ошарашенно смотрит на вас, ожидая вердикта. На теле куча рваных ран, ссадин и даже какие-то мелкие укусы. Даже не знаю, что сказать. Вероятно, это был мутант, но вот какой. Говоришь, что нападавший на двух ногах стоял. Может, это и человек был. Не стоит эту версию отметать. Давай вот первый вариант возьмем. Сталкер качает головой. Точно никогда такого не видел. Судя по дыркам, это и не хрюша, и не кабаны, и не стая шавок. Явно не крысы. А если зрение меня не подвело, то у чучела этого еще вид какой-то странный. Надо бы с Калиной поговорить. Это наш местный охотник. Такой наверняка всех мутантов знает. Авось и скажет, что это за тварь парня помяла. Ладно, поговорю. А где я нашел эту бедолагу? Вот тут, где это было. Но прежде чем туда соваться, обязательно с Калиной перетери. Он с этим делом точно подсобить может. Ладно, я поговорю с ним. Тут у нас намечается определенное уже действие. Так, где это у нас получается? Калина где-то здесь. Идем к Калине. Заходим сюда. Калина. Здорово, молодой. Чего хотел? Байки послушать пришел? Я к тебе по делу. Говорят, что на болотах какое-то чудище завелось. Я собираюсь на охоту, и мне нужен совет. Лучше бы ты своим вопросом Кузьмичу мозги компасировал. Это еще один местный егерь. С новичками возиться любит. Хоть ладно, бухтеть не буду. У меня опыта всяко побольше, чем у того болтуна. Так что, если ко мне послали, видать, дело и правда серьезное. Давай-ка все по порядку. Что за чудище? Один парень неподалеку нашел раненого и принес в лагерь. Говорит, что отбил его у монстра. Само чудище он плохо рассмотрел, но слышал жуткий рев. Может быть, это снарки у нас получается, а не кровососы. Жуткий рев. Да, для вас, новичков, и хрюканье кабана может быть страшным. Я вот как-то гранату из подствольника засадил прямо под хвост матерому бурелому. Вот это был рев. Так. Стекла на противогазе потрескались, а у моего товарища кровь из ушей хлынула. А что с этим нашим бедолагой? Пора нам можно определить нападавшего. На нем живого места нет. На груди в руках несколько глубоких рваных ран. Рваные раны оставляют монстры с когтями. Это может быть как обыкновенная хрюша, так и монстры пострашнее, вроде упыря или даже бестии. Ваше счастье, что подобные твари на болотах не водятся. Еще какие-то повреждения были. У него на шее длинные красные следы, как от ожога какого-то, но с мелкими укусами. Да не может быть! Укус свежий и раны по торсу
Идти пассатижи. Калина вздыхает какое-то время, перебывая в раздумьях. Эх, молодой, в тяжелые мы времена живем. Судя по твоему описанию, парнишу упырь растерзал. Слыхал о таких тварях? Может, и слыхал, но от пояснения откажусь. Могу предложить, что это мутант, питающий кровью. Но тут догадаться можно и ума не надо. Верно полагаешь. Мутант это на человека походит. Рост усеян щупальцами, на руках острые когти, которые экзоскелет покорожить могут. Живут обычно мелкими группами, но бывает и поодиночке. Главная их особенность в том, что при желании они могут сливаться с местностью. Зеленый сталкер такого не заметит. Но я ни разу не встречал таких мутантов на болотах. Ну, конечно, ты не встречал. Ты только первый, недавно только пришел. А уже ведешь, как будто здесь уже ветеран. Слишком много диалога. Я слышал пару историй, как блудные упыри забредали сюда по туннелям с агрокомплекса, но сам их здесь никогда не встречал. Думаешь, в этот раз так же было? Охотник на несколько секунд выпадает из разговора, явно задумавшись. Черт его знает, если честно. Давненько не видал этих тварей на болотах, но в зоне всякое случается. Надо бы с мутантами этим разобраться, пока он еще кого-то не сожрал. На твоем месте я бы взял парочку крепких парней. Да, прочесал место, где на бедолагу напали. И на том спасибо. Давай. Обыскать место происшествия, говорится здесь у нас. Так, ну ладно, побежали, посмотрим, что там дальше нас ожидает, какие там приключения. У нас пока еще время еще достаточно. Может быть, хотя бы одно задание мы выполним. Так, карточку мы убираем. Нет, подожди. Не то. Я не это хотел сделать. Подожди. А, вот оружие. Так, сделаем. Пистолет вот сюда сделаем. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Как мы дерзко все это организовали. Так, третий. Первый слот. Заряжай. Пошли. Посмотрим, что за нехороший, как говорится, мутант убивает новичков. Нет, мне полностью все нравится. Механика, особенно визуализация различных интересных артефактов, как они выглядят, особенно который кристалл я нашел, было очень красиво. Ладно, все внимательно смотрим. Заходим хоть. Ну, может, туда не надо, а? Что-то я... Да ты меня напугал, я хотел уже по тебе стрелять. А тропа к землянке чипа. Ладно, заходим. Заходим, еще раз заходим. Так. Связь здесь не ловит. Аномалии справа налево. Уходим в эту сторону. Ага. Я думаю, не просто так здесь бросили вот это. О, я прям как профессионал. Пока все красиво. Все супер. Никого не наблюдаем. Идем тихо. Там вижу что-то. Здесь пока все тоже нормально. Здесь пока ничего нету. Ясненько, заходим в эту сторону. О, жалко, что здесь сохраниться нельзя. Здесь можно сохраниться? Навряд ли здесь мы сохраниться сможем. Ладно, заходим вовнутрь. Ух, напугал ты же меня, ё-моё. Сталкер чип. В данном диалоге вы в безопасности. Сталкер держит на вас на мушке, его руки немного дрожат. Ты кто такой? Я слышал, как сюда пробирался. Чип, не стреляй, давай просто поговорим. Откуда ты знаешь, как меня зовут? Ты один из этих головорезов? Успокойся, я от твоих друзей Грэма и Шулера. От друзей бандиты они, а не друзья.
проигрался им карты, они меня на счетчик поставили. Ты, значит, мои души пришел. Ты им должен, я не в курсе. Ни в коем случае, они за тебя беспокоятся. Ты им должен, да, ты спрашиваешь. В смысле? Грэм и Шулер ничего не говорили про деньги? Они просто хотят поиграть в карты. Меня тоже обещали взять в вашу компанию. Нет, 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 это не так. Это хитрая ловушка, чтобы выманить меня из укрепленного убежища. Да ладно тебе. Ты преувеличиваешь. Ну, это ваши личные терки. С тобой все в порядке, значит, я пошел. Ну, я не знаю. Ну, давай так скажем. Прекрати меня успокаивать. Они постоянно надо мной подшучивают. Недавно они заперли дверь в убежище, когда шел выброс. И злобно хихикали, пока я стучался и умолял меня выпустить. А еще мне Шулер стволом угрожал. Все крутил его у моего виска, приговаривая, что мои мозги будут отлично смотреться на стене. Револьвер был не заряжен, но я все равно испугался. А почему ты в этот раз сбежал? Чип утер рукавом нос. Вернувшись после удачного рейда, мы, как всегда, решили сыграть в карты. В этот раз, правда, на деньги. На кону оказалось много наличностей и артефактов. У меня на руках было несколько козырей и тузов. Победа почти в кармане. Я даже ботинки свои новые заложил. Но Шулер смог переиграть ситуацию в свою сторону. Ты проиграл. Да, но шутки Шулера зашли слишком далеко. Я не хотел отдавать обувь и предложил отдать долг деньгами. В своей манере он сказал, что я ему должен, и пригрозил. А потом на меня напали люди в масках, потребовали деньги. Представляешь, он нанял бандитов, чтобы выбить из меня долг. А я кое-как от них ушел. Но тебе хватает денег для покрытия долга? Все давно собрано. Я просто боюсь попадаться на глаза Шулера. Он был слишком убедителен в своих угрозах. Тем более за мной охотятся. Мне легче исчезнуть, подстроить свою смерть, чтобы они отстали. У меня даже план есть. У тебя уже есть план, расскажешь? Я могу передать деньги твоим друзьям. Получается, я передаю тебе деньги, и ты относишь к Шулеру и Грэму в оплату моего долга? Как-то так. Да, звучит хорошо, я отнесу. Нет, что ты... Нет, постой, постой, постой. А почему я соглашаюсь, чтобы отнести деньги? Я что, почтальон, что ли? А какой другой вариант? Не самая оригинальная идея. Может набить одежду свинячьими потрохами и кинуть в аномалию, убедительно раскидать все по округу. Звучит отлично, давай так и поступим. Лучше я передам им деньги. Ё-моё, не хочу я заниматься этими вещами. Так, давай сделаем так. Лучше я передам деньги, а дальше потом сам разбирайся. Так и есть, мне деньги дали, 2000 рублей, холодец с копытом по лицу и подсумок с военными аптечками. Где тебя потом найти, когда деньги передам? Хорошо, тогда я пойду к ним. А я, наверное, буду здесь. Если что, поменяется, сообщу. Хорошо, тогда пойду. Так. Надо немножко поаккуратнее быть, а то я сейчас поубиваю здесь. Так, мне это не интересно. Ага, ты это не играешь, получается. Холодильник. Тоже ничего. Понятно, значит, надо убирать оружие, когда мы будем с кем-то разговаривать. Так, аккуратненько проходим все так же, как мы сюда зашли. По профессиональному. Аккуратно здесь проходим так. Здесь вот так. Так. Можно и так. Артефактов никаких нету? Пока нету. Ладно, уходим отсюда. Взаимодействие. Неуязвимость от игроков 8-7 секунд. Когда ты появляешься, у тебя еще время есть, получается. Ясненько. Механику постепенно мы понимаем. Так, бежим к базе. Полностью отдаем деньги, которые у нас есть, пока на нас охоту еще не сделали. Сразу убираю оружие. Так, заходим. Так, убираю оружие. А чё оружие не убирается? Что-то не понял прикола.
Нет, подожди. Оружие же как-то нужно... А, можно и выбрать, получается, каким патроном можно стрелять. Так, один, нажимаю один. Убирай. Ага, аж, получается, можно убрать, достать. Да здесь патроны прям разбрасываются. Так, здорово, мужики. Я поговорил, держите свои деньги. Привет, Грэм. О, ты пришел, есть новость о Чипе. С ним все хорошо, живой. Мгм. Он просил передать проигранные деньги, заплатить 3000 рублей. В смысле 3000 рублей? Он мне же 2000 рублей дал всего лишь. Это тот долг. Эй, смотри, Шулер, Чип вернул деньги, значит, он просто испугался твоей колкости и, как всегда, убежал. Думаешь, виновата? Недопонимание. Ну, это хорошо, что здоровый. Шулер почесался. А почему запуганы? Карточный долг — это святое. Ничего тут бояться. Ладно, давай его навестим. Грэм, собирайся. Сталкер, а где ты его нашел? Погоди, Чип сказал, что ты нанял коллекторов, чтобы выбить из него долг. Что за чушь? Зачем мне портить с ним отношения? Мы, блин, вместе с зону топчем сколько времени. Уф, в голове не укладывается. Я знаю, что тут в округе бродят бандиты. Возможно, он на них и наткнулся и подумал, что это я их нанял. Именно так. Слушай, у меня с бандосами разговор короткий. После случившегося Чип нас и слушать не будет. Но поговорить надо. Под твоим присмотром, так ему будет спокойнее. Как тебе идейка? Хорошо. Так, пошли вместе. Чуть позже дела свои решу. Ну, давайте добьем эту часть. Так. Не понял. А что, здесь разорвало кого-то? На всякий случай достанем. Озирается по сторонам. Я не знаю, Чип был тут некоторое время назад. Никто, кроме него, не мог здесь обитать. Разве что какие-нибудь арт-хантеры зашли поживиться после выброса. Ну тогда где Чип? Может, это он и есть? Я многое повидал в зоне, но... Чип, ты не мог так просто сдохнуть. Ты же... Соболезную. В любом случае нельзя его так тут оставлять. Шуруй землянку за лопатой. Заодно посмотрим, не оставил ли Чип записки какой. Вдруг он специально аномалию сгинул. Ты уверен, что там будет лопата? Конечно, у Чипа есть лопата. Ты головой подумай. Но он чем землянку копал? Руками? Двигай булками, работать надо. Хорошо, вы тогда соберите его. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, еще немножко ты был бы труп. Тут-то мне не верится, что... Мне такое ощущение, что они хотят сейчас меня полностью разыграть. Так. Туда ящики накрыты маскировочной сетью. Чип думал, что я не замечу ящики, если их накрыть сеткой. Осмотреть ящики. Так, содержимое ящика оказалось скудным. Видимо, у Чипа дела идут не очень. Думаю, мне нужно забрать содержимое ящиков. Так, здесь что у нас? Алкобык и какой-то американский РП. Ладно, готово. Чип интересовался музыкой, или это просто элемент декора, нажать на клавишу? Вместо мелодичного звука внутри инструмента раздался грохот. Похоже, Чип использует его как нычку забрать содержимое в себе. Так, это кларинол. Отечественный РП. Так, где что у нас есть? Может, здесь что-то есть за этим? Пока все нормально, пока все тихо. Ясненько, здесь в холодильнике. Открыть. Ага, в холодильнике есть старая лопата. Ладно, берем. Больше здесь ничего у нас нету, да? Здесь никакие активные действия у нас не происходят. Ладненько, подходим сюда. Проходим вот сюда, мимо этого. И вот сюда. Ой-ой-ой-ой-ой. Кто из вас виноват, а? Признавайтесь.
Ты нашел лопату, готов поработать руками. Ага. Шторер задумчиво смотрит на вас. Знаешь, вот мы пока собирали чипа, меня не оставляло сомнения. А не подстава ли это? Почему ты так решил? Ну, знаешь, я положил глаз на его ботиночки. Ты в курсе? Так вот, я их не нашел. Очень странно. Чип места себе не находил от радости, когда их купил. Даже спал в них, а теперь их нет. Ты хочешь их присвоить? Но он же в аномалию попал. Действительно странно. Вот и я говорю, не могло произойти так, чтобы он был отдельно от ботинок. Но ты меня понял. Если это не он, то куда же делся настоящий чип? Я не знаю, у меня в голове все спуталось. Грэм, если чип все еще жив, не знаешь, куда он мог намылиться. Куда он мог бы пойти? Из зоны просто так не выберешься. А в ней все дороги ведут к центру, через деревню у перехода на обочину. Скорее всего, сперва надо ее обыскать. А что мне делать с лопатой? Так, да, понял, выдвигаюсь. Так, мы здесь выполнили какое-то задание. Ой-ой-ой, Чип, ну ты даешь, а, Чип и Дейл. Из-за тебя придется теперь обратно бегать по всей зоне. Так, осторожненько. И куда нам дальше бежать? Место происшествия. Разыскать Чипа. И землянка на болотах. Ну что ж, я думаю, это мы все оставим уже в очередных сериях. Сейчас аккуратно пойдемте забежим на базу, чтобы там полностью сохраниться. И дальше мы уже приступим непосредственно к прохождению в следующих сериях. Ну что ж, что могу сказать первого обзора, первого видения с этой игры. Игра очень динамичная, очень интересная. Я так думаю, что впереди нас ожидает очень большое количество приключений. Все это живые игроки онлайн бегают, выполняют что-то, делают. Так что думаю, что впереди много чего интересного будет. Будем развиваться, будем собираться, будем продвигаться и так далее. Игра полностью мне понравилась. Если вам игра тоже понравилась, пишите в комментариях, оставляйте лайки, а также подписывайтесь на канал, кто только-только пришел. Мы обязательно будем частично проходить. Я не знаю, это, конечно, прохождение. Должно быть, видимо, здесь какая-то быть компания. Мы обязательно будем ее проходить, будем играть. Так что впереди нас ожидает много чего интересного. А также хотел бы вам напомнить, что у нас проходит сейчас опрос по прохождению какой-либо игры. У нас стоят 4 игры. Обязательно зайдите, проголосуйте, поставьте свой голос, который мы обязательно будем проходить ту или иную игру. На этом у меня все. Всем желаем вам удачи, успехов. Увидимся с вами в следующих сериях. Всем пока.